Я стою на месте, сейчас хочется пощечиной дать, вот, на месте величайшего нальчикского позора и на месте величайшего торжества ингушского магаса. Мы в Магасе, столице Ингушетии. Вот это моя мечта была для Нальчика с самого осознанного возраста. Вот это гномон, солнечные часы. Именно такие были в Александрии Египетской, такие были в Афинах, во всех классических городах антики. Такие были в средневековой Европе. Это циферблат вечности. Вот гениальная задумка архитектора, который заложил этот гномон, эти солнечные часы. День падает. Наклонная стрелка, все как полагается, по науке. Наклонная стрелка от тени идет по камням, показывая время. И гениально расположен. Это время 12 часов дня. Ровно показывает на юг. Дальше идет уже час, два, три, четыре, пять. На той стороне показывает 6 часов. Вечером она падает. Утром он показывает 6 утра, 7, 8, 9, 10. Отсюда лимонал снимать от меня, вот, чтобы видели цифры. К сожалению, сегодня пасмурный день. Да, сегодня пасмурная погода, и мы не можем. Ну и зима к тому же, зима. Это для лета рассчитано. Для лета. Когда прошел слух, несколько лет уже, или там 10-15 лет назад, что в Нальчике закладывают часы в парке, у меня почему-то ассоциация была такая, что закладывают гномон. Но когда я увидел этот кошмар, вот для меня, нальчийский кошмар этих часов при входе в парк, меня охватила такая жгучая архитектурная тоска. Я понял, что это чудовищно. Сталинский вход в парк, так называемый сталинский ампир, курортный. И сзади эти нелепые, бессмысленные, взбученные квадратные часы. Я подумал, какая катастрофа, что в Нальчике не было архитектора, который сказал бы просто по-русски: вы что творите? Здесь должен быть гномон. И вот этот гномон заложен в Магасе. Я хочу сказать честь и слава Магасу. Это часы по солнцу, часы вечности навсегда. Пока есть солнце, эти часы будут показывать время. Они не портятся, их механизм не ломается. Туда не надо заходить с задней части и что-то там настраивать. Это навсегда. Я аплодирую архитекторам Магаса, я аплодирую тому, кто заложил этот гномон сюда. Я хочу сказать, они будут жить счастливо.